Святкування дня Інституту електроенергетики Національного гірничого університету традиційне і довгоочікуване для всіх. Дев'ята річниця інституту підсумувала і навчальні, і творчі напрацювання студентів. Задля того, щоб кожен з них став високим професіоналом, в гірничому створено всі можливості. До складу інституту електроенергетики входять кафедри, які набагато років старші від нього. Їх досвід і викликав необхідність його створення. Я хочу сказать, что Институт электроэнергетики явился закономерным, образование этого института явилось закономерным как бы, результатом развития электротехнической и информационно компьютерной и подготовки в области автоматики, автоматизированных систем, которая происходила в течение всего периода существования нашего университета. День інституту електроенергетики мав різнопланову програму. Спочатку численні привітання від тих, хто давно знайомий з його діяльністю, в тому числі й колег з металургійного заводу Дніпросталь, де працює багато випускників гірничого. Перед концертною програмою відзначили кращих викладачів та студентів інституту електроенергетики. В них одна мета завжди йти в ногу з часом, не забуваючи розвивати і творчі здібності. Я решила спеть эту песню на испанском языке. Ну, конечно, трудно было выучить. Вот, но вот аккорды подобрала и выступила. А, конечно, очень такое... Всегда вот заряд энергии после выступления. Этот заряд мне помогает и в учебе, и в жизни. Институту электроэнергетики я бы хотела пожелать в первую очередь трудолюбивых студентов, интересующихся чем-то. И обязательно хотела бы пожелать каких-то инновационных решений, Нових розробок, нових технологій, знання іноземних мов та володіння сучасними інформаційними технологіями далеко не всі навички студентів. Досить довгий час після основного навчання вони готувалися до святкування річниці інституту, щоб продемонструвати гостям заходу свої таланти. и новые наработки этого года, которые открыли у нас день первокурсника, и наши гости, девочки, спасибо вам большое, это была сборная ГРФ ФБ который выступил с танцевальным номером и наработки за 5 лет. То есть ребята, которые выступали здесь, был и пятый курс, и четвертый курс, поэтому даже так, все наши родные, все свои. Ну вот видите, как совмещаем, мы и учимся, и творим, и все вместе. Життя Институту электроэнергетики завжди вырезнялась своей интенсивностью. Тут ведеться підготовка за 17 спеціальностями на дев'яти кафедрах. Звичайно, наука тут стоїть чи не на першому місці. Втім, це не заважає творчості. Вона гармонійно поєднується з оволодіванням майбутніми професіями. В результаті випускники інституту електроенергетики стають незамінними співробітниками передових компаній України і за кордону. Ну я студент п'ятого вот, і із першого курсу я почав займатися танцями Вот, здесь, в Горном. У меня есть партнерша, которая также закончила этот университет, которая сейчас успешно работает на работе по специальности. Вот я надеюсь, что в моем будущем сложится все так же само и что найду работу по специальности, которую буду любить, вот, которая будет у меня самое главное получаться. Вот, но и танцы, это я бы сказал, что тоже не как хобби, а как уже более что-то, наверное, как в творчество, потому что, ну, как и на учебе, да, мы творим что-то своими мозгами, придумываем что-то, находим какие-то решения, так же самое и в творчестве. То есть мы находим какие-то решения, и в учебе мы выдаем это все преподавателям, а в творчестве мы показываем это зрителям. И так же самое преподаватели нам выдают оценки, как поощрение, а здесь, в зале, это аплодисменты. Вот, это наша оценка. Если аплодисменты громкие, как были сегодня, Значит, мы хорошо потрудились. Вот. Каждый номер прекрасен. Прекрасен он по многим причинам. Во-первых, исполнение достаточно хорошее. А во-вторых, это, понимаете, как бы каждый, выступавший в этом концерте показал ну, свое такое особое отношение, свое особое желание продемонстрировать лучшее, что он умеет. А в следующем году у нас будет особая дата, потому что 50 лет назад, в следующем году будет 50 лет, как создан электротехнический факультет, 10 лет, как создан Институт электроэнергетики, и 10 лет, Як создан новий факультет факультет інформаційних технологій, то есть, вот эта концентрация концентрація всіх дат обяжет нас ще более основательно підготуватися і встретиться здесь, и підвести итоги, і более широко отметить этот день. молодь інституту електроенергетики вже почала готуватися до його десятиріччя, поповнюючи скарбницю інституту новими здобутками і науковими проектами.